Почему иногда бывает так, что человек вроде бы много говорит, но ты его не понимаешь, не слышишь, не чувствуешь, в то время, когда другой почти ничего не сказал, а просто сделал, и тебе все понятно. Я прекрасно понимаю значение слов, то есть насколько слова важны, что мы выражаем через них уважение, любовь, ненависть и так далее. Слова, безусловно, важны для коммуникации, для выражения своих чувств по отношению к ближнему. Но иногда дела громче слов. И мы читаем одну необыкновенную историю, которая записана в Библии. И когда он был в Вифании, то есть Иисус, в доме Симона прокаженного, и возлежал, пришла женщина с алавастровым сосудом мира из нарда чистого, драгоценного, и, разбив сосуд, возлила ему на голову. Некоторые же вознегодовали и говорили между собой, к чему сия трата мира. Ибо можно было бы продать его более, нежели за 300 динариев, и раздать нищим. И роптали на нее. Имя этой женщины для нас неизвестно. Но то, что она сделала, стало известно всему миру. Зачем такая растрата? Можно было бы как-то подешевле. Осознание того, кто есть Иисус, двигало этой женщиной. Любовь к Иисусу, понимание, кто Он есть, что Он есть Мессия, что Он есть Бог, достойный поклонения. Я думаю, это то, что двигало ей сделать этот поступок. Перейти границы правил, установленных в обществе. Женщина не переступает порог там, где мужчины собираются и празднуют то, где был Иисус Христос. Но движима любовью к Иисусу она сделала это. И я думаю, она задавала себе вопрос, что у меня есть? У меня есть сокровище, которое примерно 300 динариев. Это очень большая сумма, почти годовой заработок. Что она делает с этим сокровищем? Она разбивает этот сосуд и молча, без слов, возливает его на голову Иисуса. Что она этим поступком показывает? Что можно было прочитать у нее в сердце? Что бы она сказала без слов? Иисус, ты самый драгоценный. Я готова отдать самое лучшее, что у меня есть. Ты для меня больше денег, стабильности, защищенности. Ведь это как раз своего рода накопление, почти годовая зарплата. Я люблю тебя больше и готова отдать самое драгоценное ради тебя. Какой благородный поступок. Как сильно в нем проявляется любовь без слов. Без слов все сказано. Призывал ли Иисус ее это делать? Нет. Почему же она это сделала? Потому что любила. Не отрабатывала, не зарабатывала, а любила. Я верю и знаю, что в нашей церкви есть также герои веры, которые жертвуют много и большие суммы, о которых большинство из нас не знает. Жертвуя, поддерживая служение миссионеров, просто служителей, жертвуя на стройку, этим самым выражая любовь к Иисусу Христу. Любовь без слов. Как Иисус оценил эту ситуацию? Он говорит, истинно говорю вам, где не будет проповедано Евангелие сие в целом мире, сказано будет в память ее и о том, что она сделала. Пример этой женщины стал известен на весь мир. Сегодня мы еще помним, что она сделала ради Христа. Без слов сказано все. Я желаю тебе, чтобы твое сердце принадлежало Иисусу Христу, и чтобы ты также мог служить иногда словами, а иногда без слов. Да благословит тебя Господь.